Так. Самое лучшее средство. Мой контент. И даже не химическое. Атака. Да, для того, как вымыть стекло камина. Берем губку, окунаем ее в водичку и макаем ее прям в золу. И размазюкиваем по стеклышку. То есть необходимо сделать это в несколько слоев, чтобы тот слой, который есть, размочился щелочью, и мы смогли потом спокойненько вымыть. И так вот обратно макнули в водичку и вымываем. Так, и вот когда мы все размазюкали, теперь просто-напросто берем и вытираем туалетной бумагой насухо. Вот так.